Всех приветствую, друзья. Среда, 30 октября. Время уже у меня 10 минут 9. Стою, на линии полчаса. Ни хрена заказов нету. Думаю, что делать. Поеду я на диагностику ходовой. Надо посмотреть, что там. Ну, как посмотреть? Я, в принципе-то, предполагаю и думаю, что все-таки это у нас рулевая с левой стороны, получается, постукивает. С правой стороны я делал, втулку ставил, а с левой, соответственно, не делал. Ну, с левой, чтобы делать, там снимать надо. Там-то я не снимал, а здесь снимать надо. Вот сейчас поеду в сервис, посмотрим, что они скажут, интересно мне. Посмотрим, вернее, покажу вам, какие у нас здесь в колхозе сервисмены. Поеду в сервис, который считается у нас самым путевым в городе. Может, какой-нибудь заказ по дороге поймаю. Погнал я в сервис. Ну вот, друзья, приехал в сервис у Степаныча, он называется. Раньше диагностика с 8, по-моему, была. А сейчас мужичок подъехал, сказал с 8:30. Ну, время сейчас как раз уже 27 минут. Сейчас, наверное, народ подъедет. И посмотрим, что нам скажут. ДПС вот стоит. Надо и колеса попрокалывать. Шиномонтаж есть. И такой вот сервис. Ну что, ждем сервисменов. О, водичку принес, по-моему, этот парнишка. Диагностик главный. Ну, я могу, конечно, ошибаться. Ну что там? Слева, блядь, стучит. Нахуй. Слева? Да. Справа я. Сейчас поддам короче, посмотрим. А? Да нет, я пошатал. И чё? Как в тяге. Есть же, да, что-то? Есть что-то, бей. Мы же на рейку вам ставили, да? Нет. Нет? Ты ставил, наверное, этому, бля. А вот пацаненок, у него магазин, это, бля. Там, на Орске, блядь. Металлопласт, как по-моему. Что-то с металлом связано. Жена у него ездит на Цивике. Он... А? Ему тоже ставят. Он говорил, что... Да, Димка. Он говорил, что делал тут, нахуй. Направо, что ли? Ну тут на тягу, на рулевую похоже. Наконечник? Тяга. Тяга рулевая. Вот она, наконечник, на нее наконечник наворачивается. Наконечник есть, бля. Нет, тяга. Не в наконечнике столько. Да? Так, все, выходите, папа. Защита еще ГРМХ. Ну, защита громыхает, это не так. Там слышно прям это, когда ты, бля,
Ебашишь по кочкам, по мелким. Тук-тук-тук-тук-тук, вот так, блядь. Тук-тук-тук-тук, блядь. Ну, Именно спереди, да? да. И именно слева. Он еще, блядь, скрипит. Ну, скрипит, мне кажется, это опорники, блядь. Потому что я когда проставки ставил, поднимал, я эти опорники мазал оба, блядь. Все, где-то месяца 4 они отходили, и пыль, мылит эта вся херня. И левый опять заскрипел, короче. Вроде, когда моешь туда, воды долбанешь вверх, блядь. Вроде так не очень, блядь. Потом опять пыль попадает, опорник, скорее всего, я думаю. Ну, вроде я их разбирал, они, ну, когда снимал, смотрел, блядь, они нормальные. Он еще говорил, у кого покупал машину, он говорит, я менял, говорит, 2020 назад. Сейчас еще опустим, посмотрим. А звук какой он? Ну да, такой вот дын-дын-дын-дын-дын-дын. Вот именно когда на мелкой кочке где-нибудь на дорогу съезжаешь такую, блядь, ну, второстепенную, блядь, и где кочка сейчас же до хера, дык-дык-дык-дык, вот начинаешь, когда они таких, где вот гармошка вот эта, блядь, как на батарее, блядь. Такая хрень, короче, блядь. Сзади ты ставил эти, как их называется, ну такие резинки, блядь, чтобы эти суппорта не стучали. Я не знаю, не вылетели они, блядь. Нет, с этой стороны вот он стоит, А вот он с этой нет, блядь. Ну, стоит, нет? А, и с этой стоит. Стоит, да? Ну потому что я это тоже тут Ну, проставки чуть-чуть вот есть люфт тот. ставил, блядь, я их обратно поставил. Все. Ну, нет, он как бы должен держаться. Не, я ничего не. Ну, а что, поставил про это, изменил что-нибудь? Проставки? Нет, с суппортами, когда я поставил. А, ну да, перестал стучать же. Да, сразу, бля. И стука нету, сзади нет. Вот я говорю, слева только, бля. Да. Рейка? У цика болезнь, это рейка. С правой стороны я поставил это, втулку, ремонт. Да, вот я и спрашивал. Я с правой ставил. А с левой там только с этим, блядь, со съемом идет. Там-то не снимать, можно самому сделать. Ну что, говорю, стук такой, как на стойку стабилизатора, как по объяснению. Ну, он не бьет. Нет. Стойки у него это, ну, они не старые, они новые, блядь. Ну как относительно новые, блядь. На рубель выезжает. А рейк? Рейку, естественно, это не делалось. Рейку только я с правой стороны Рейку покачать? втулку ремонтную вставил. Не в ту сторону, на эту сторону. Не бьет? Нет. Ну, амортизатор пробует. Прокачивает. Сейчас это опущу, так говорю, что Нет, не идет. А? Нет, не идет. Нет.
дергает. У него как будто, блядь, такое ощущение. Сверху ее держи. Она что как... Что-то дергает. Ага. Вот ты дергаешь ее, вот здесь звук отдает. Вот иди, возьми свой стабилизатор, здесь сверху. Ага. Вот так стойка стабилизатора падал? Да. А она как будто, блядь, подклинивает, что ли? Она как-то и не, Пусть поймешь. не стук, а как и ломает ее, блядь. Ну ты чувствовал? Да, вот она чувствуется, как Вот она... сам зайди, возьмись за стойку стабилизатор. Тебе просто интересно самому. Сверху вот. Сверху руку положь на стойку. Вот сюда. Итак, короче, бляха-муха. В общем, что могу сказать, покатались, выгнал машину, вот не заснял, по-моему, последний момент, когда они там вдвоем с дедом лазили, бля. Ну, дед это, получается, там, начальник их, он-то более соображает, чем молодой. Тыркали они, здесь я с ним, с дедом катался по дороге, чтобы стук услышать. Потом опять загнал, тыркали, вот я что-то не помню, заснял, не заснял. Короче, передние стойки стабилизаторов, говорят, по пизде пошли. Ну, стойки-то недорого стоят. Херня. Сейчас к Вовану заедем, в 10 часов закажем, блядь, стойки. И без проблем там у хохла поменяем. Чтоб здесь в очередях не стоять. А, у меня пацанчик еще есть знакомый, блядь, новый сервис открылся. Там он у меня жижу берет. Так что могу, в принципе, и там поменять. Ну, посмотрим, сейчас стойки закажу у Вована. Они недорогие, блядь. И все, друзья, проверим. Сервис как? Нормальный у них или нет? Я, короче, все-таки грешу на рейку рулевую, бля. Все-таки с левой стороны, справа я делал, как я уже 155 раз говорил. С левой, дай бог, еще не делал. Ну, вот такой ролик про сервис, про диагностику. Как всегда, никто ничего не знает. Тут еще один цивик, кстати, одного сломался. Он говорит, говорит, замок, говорит, меняли. Он же весь в пыли. Все, поеду работать. Время, блядь, 9 часов. Поздно сегодня, получается, на работу выезжаю. Ну и хрен с ним. Главное, машина.